в парке птиц. Первый раз, кстати, посещаем парк птиц. Вот здесь зона попугайчиков. И вот они все сидят. Увидела павлина. Так удивительно видеть этих птиц теперь в зоопарке. Мы их видели каждый день на протяжении 3 месяцев. И теперь они здесь. Лежат. Лежат, отдыхают, наверное. Слышишь, как их звук получается? Тебе нравится тут, милая? Да. Вот смотрите, какие птицы. Смотрите. Мила крадется. Думает, что она незаметная. Они, кстати, кушают папайю. Нарезано у них там. Какая классная птица необычная. Кто это? Кто ты? Вот еще одна. Ой, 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 у них такие глаза. Какие? Вот Красные, эти. оранжевые глаза у них. Ой, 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 почему они живут? Сейчас живет здесь, видишь, в клетке. Мам, он хочет выпаться. Он не хочет, чтобы его фотографировали, по-моему. Почему? Наверное, ему не нравится. Сейчас будет кормить птичек. Они едят мясо и папайю сегодня. Ну давай, зайка. Боишься? Да. О-о. По-моему, Миле нужно срочно в какой-то парк рыб. Контактный. Давай. Ой. Мама. Испугалась. Спустился вниз, да. Вон хвост растил. Хвост и крутится, чтобы все смотрели. Как он красавец. Мила пытается взять попугайчика. Вот сидит наверху, смотри. Громко, да, тут? А ты чего возмущаешься? О, еще один прибежал к тебе. Ехали в Централ Маркет. Это такой цивилизованный рынок сувениров. Хорошо, что здесь есть кондиционер, потому что на улице очень жарко. Все, что хочешь. В любой стране, когда я вижу такое, Марина, я сразу вспоминаю о тебе. Мне кажется, ты тут бы осталась бы на часок, наверное, как минимум в этой лавке. Посудно, чашечно, тарелок. Чайна-таун. Мы идем к тебе. В эту кучу народу. Интересно же. Итак, это фэшн передача с Милой Шишкиной. Это фэшн Мила. Мила, ты шопишься? Ты хочешь пошопиться? Да? Да. Ты шопишься? О, что сегодня модно? Что в тренде? Что в тренде?
Фэшн передача с Милой Шишкиной. Это когда устала шопиться. Мы живем рядом с мечетью. Сейчас началась служба, или не знаю, как это называется. Вот Петронос, и вот телевышка, на которой мы были. То есть все в центре.